Всем привет! Сейчас буду менять направляющие суппорта. Автомобиль тоже в Skoda клавиатур. Приобрел две втулки с крышечками. Номера выложу позже. Так, два пальца оригинальных и один ремонтный. Здесь резьба, диаметр 10, шаг 1,25. Ну, идет уже сразу с фиксатором резьбы. Почему ставлю его? У меня здесь в поворотном кулаке, в верхнем, палец, где вкручивается, порванная резьба. Вот, в принципе, из-за этого и буду менять. Заодно поменяю эти резинки, то уже пробег 130 почти уже, 127. И пальцы там уже хлебаные. Суппорт бьется при движении, стучит, в общем. Поэтому буду менять их. Сейчас этим и займусь. Берем отвертку, выковыриваем пачок направляющий. То же самое с нижним колпачком. Ну, там у меня даже потеряно. Так. Сверху у меня уже самодельный палец. Сейчас я вам покажу. Вот таким макаром берем, вытаскиваем старые направляющие. Одна и вторая. Так, вот так они выглядели. Может быть, походили еще, не знаю. Но уже стучали. Теперь нужно нам вставить туда новые. Берем суппорт с
полагаем, чтобы было поудобнее. От старой резины чистим. И вставляем туда новые. Так, сейчас также берем вторую, попрыскали силикончиком и вставляем, опять же при помощи отверточки. Вся она на месте. Вот, втулки поменены. Теперь нам нужно снять тормозной диск, чтобы нарезать резьбу. Так. Здесь надо тянуть. Видно, что он прокручивается, резьбы нет, она не держит. Что нам для этого нужно? Вязать резьбу вот здесь. Сейчас постараюсь показать. Вот здесь. Здесь у меня сорвана резьба. Будет резьба. Была М9, шаг 1,25. Сейчас будет М10 диаметр. Шаг 25. Нужен вот такой метчик. Здесь маркировка М10 X 1.25. Для него нам нужен вороток. Есть вот у меня вот такой зажимать вороток. Этот сам метчик, чтобы он не прокручивался. Чтобы было чем его крутить. С пассатижами это у вас не получится, даже не пытайтесь. Либо подобрать ключ подходящего размера. Тоже можно подобрать. В общем, зажимаем. Оставляем. Главное сцентровать первые шаги. Чтобы он изначально перпендикулярно в старую. Не торопимся, вот так. 2 вперед оборота, 1 назад. Ничего сложного в этом нет. И не забывайте смазывать меч. Крутили, выкрутили, помазали ВДшкой. Не удивляйтесь, что у меня сейчас так легко идет. Я уже просто нарезал, не стал это снимать. Батарейка в телефоне села, пока зарядная заряжала. В общем, нарезал я резьбу. Оцените, все хорошо вращается. Здесь у меня резьба М9, та, что и была. Вот старый палец. Видите, он свободно вылазит, а здесь нет. Так, сюда я буду вкручивать с обратной стороны, естественно. Сейчас покажу. Видите, все хорошо вкручивается. Это уже ремонтный палец, на нем резьба. Та, что я сказал, М10, шаг 1.25. То, что у меня был сделан из штока амортизатора, прослужило мне месяца 3. Как бы можно было не менять, но стучит. Да это колхоз все было.
А вот так у меня будет душа спокойна. Здесь под шестигранник на 7. Ремонтные пальцы, так что если вдруг соберетесь делать, если вам нужно это делать, запаситесь нужным инструментом. Ставим диск на свое место. Вроде бы только что все было под рукой, уже ничего нет. Вот так. Затягиваем болтик, крепеж. Все, диск на месте. Теперь ставим суппорт. Завели. И вкручиваем. Так. Вот это я вкручиваю ремонтный палец. Главное не перетянуть, а то опять порвется. Вот и все. На этом замена закончена. Не забываем поставить защитные колпачки снизу и сверху тоже. Так. В принципе и все. Всем спасибо. До новых встреч.